Так, всем привет. Значит, хочу показать ремонт вот такого опрыскивателя садового. Значит, поломка заключается в следующем. Когда мы качаем, очень слабо создается давление. Либо даже если мы накачаем, то оно быстро стравливается. Значит, всему виной сам вот насос. То есть мы его разбираем, вот просто так вот откручиваем. Вот вытаскиваем шток. И вот здесь вот такое колечко резиновое, уплотнительное. То есть вот его нужно заменить. То есть вот я уже заменил уже, вот проблема решена. Вот старое колечко, то есть оно даже визуально видно, что оно уже немножечко есть в нем износ, оно тоньше. Значит, купить такое вот колечко можно в любом магазине автомобильном. Вот там стоит оно сущие копейки. Вот, и просто мы его заменили. Кстати, еще совет такой, что можно еще его смазать. Взять немножко масла любого, поскольку оно маслостойкое, тогда оно будет легче ходить, этот шток сам. То есть и после этой замены этого колечка, то есть проблема должна решиться. Вот, и значит, собираем, закручиваем далее. Ну, сейчас покажу еще один нюанс. Значит, может быть еще течь у самого этого распылителя. То либо может капать понемножечку, вот, либо может вообще течь. Значит, здесь тоже все делается очень просто. Вот, раскручиваем этот такой сам распылитель. И вот здесь такая вот штучка одетая. То есть ее вытаскиваем. Вот там такой типа как клапан. Значит, там возможно попадает какой-то мусор. То есть и он уже плотно просто не перекрывает вот эту часть. То есть он должен входить сюда так носиком плотненько. Вот, то есть там какая-то может быть мусорина попасть и все. То есть просто нужно все там почистить. Вот, ставим обратно. Закручиваем и все. Может быть такая еще тоже проблема. Вот. Закрутили. Далее сам шток. Вот собираем. Насос. Скручиваем все. Плотненько поджали. Здесь тоже все затянули. Вот, кстати, там один человек, значит, писал насчет вот этого отверстия, так, я так понял, насколько я понял, что оно слишком у него разбитое. Вот видите, здесь вообще, вот оно уже болтается полностью. То есть, оно не играет никакой роли абсолютно на давление. Так, набираем вот водички. Хватит. Так, и проверяем. Здесь можно факел подрегулировать.
Так, ну как видим, то есть нормально давление держит, все хорошо. До этого было вообще, то есть там, ну какие-то, может быть, секунд 10, пускай максимум, оно распыляло и все. Здесь же мы видим, то есть все отлично. Так что, пожалуйста, вот такой ремонт, то есть заменой этого уплотнительного кольца. Вот. Такой вот ремонт с заменой колечка этого уплотнительного. И все, то есть все у вас будет дальше работать. Вот, так что вот такой несложный ремонт.